Андрей! Пиздец. Пиздец! Йоу. Теперь я понесли за столом, когда это вчера. На! Oh, that's gonna be on the fucking dash cam. I'm not one of those GMO freakout people. So now you don't have to spray it with worse stuff. Thank you, Monsanto. I enjoy your corn. Yeah, and we just heard Michael told us at 2 o'clock, and we saw earlier the approval of... Так называемый Tor-браузер, через который ты просто напрямую, открывая, входишь на любой запрещенный торрент сайт, да и не только торрент, это ты запрещенный сайт. Молодец. Ебаный попуачий рот, блядь. Нет, неправда, остается 2 варианта, и теперь мы ждем от вас верных вариантов на 6556. Кто первым пришлет нам верный вариант. А мы повторяем вариант.
Есть. Красавцы. Внушает почему-то страх оскорбить и высокое уважение к тому, кто перенес. Политехническим университетом предстоит объединиться, а также представить Министерство образования и науки телевидению программу. Внимание! Впереди камера контроля скорости. Ограничение 60 километров в час. Просто чтобы вот не убираться каждый раз, потому что Ёбаный ты в рот, блядь. Хуйнуло его, блядь. Ебать. Да, блядь, осторожно, ёб.